Завершился футбольный сезон 2-го дивизиона зоны Восток отыграла последний перед летним отпуском матч команда Сибиряк, приняв у себя Благовещенский Амур-2010. Настрой команды был боевым. Встречу хотели закончить на мажорной ноте, но не сложилось. С подробностями об итогах матча и сезона Михаил Горбунов. Последний эпизод футбольного сериала под названием Сезон 2011-2012 вышел для команды Сибиряк с комканом. Расслабляться игроки не спешили, но и от гостей Амур-2010 неприятных сюрпризов не ожидали. Команда молодая и в турнирной таблице прочно занимает 11 место. Возможно, сюрпризов бы и не было, не случись неприятности с составом Сибиряка. Перебрав желтых карточек, в финал пропустил капитан Андрей Багаев. Из-за травмы выбыл из борьбы нападающий Виктор Крымов. Это нанесло удар тактике хозяев. В итоге откровенно низкая результативность игры, даже на фоне нехватающего с неба звезд соперника. Первый тайм гостям просто подарили. Минимум голевых моментов, острых ни одного. Во всех случаях вратарь с легкостью принимал мяч, а борьба происходила на хозяйской стороне поля. Наконец, в середине тайма, после удачной комбинации, игрок Амура открыл счет, в буквальном смысле на вылет, прострелив ворота Сибиряка. Мяч прошел через сетку, вызвав на некоторое время замешательство среди судей, игроков и болельщиков, которые не могли понять, был мяч в воротах или же прошел мимо. Почти 10 минут понадобилось Сибиряку, чтобы начать контратаку, но здесь вновь хорошо сработал вратарь гостей. Наконец, на исходе тайма врача Едва и снова не получили гол. Беда миновала благодаря секундному замешательству полузащитника Амура Владимира Сорокина. Он сыграл в пас, хотя мог попытаться забить в пустой угол ворот. Второй тайм отметился возросшей активностью Сибиряка, но не выше уровня активности соперника. Количество атак стало равномерным, хотя и не более результативным. Так, на четвертой минуте тайма Амур провел штрафной с двумя ударами по воротам. Первый успешно отбил вратарь Станислав Фецер, второй прошел мимо ворот. Буквально через несколько минут то же самое повторил Сибиряк, штрафной отбитый вратарем и второй удар мимо ворот. Еще один шанс был у команды на 14-й минуте, но снова момент не реализовали. Зато свой шанс не упустил Амур, очередная комбинация и чистый успех. В оставшееся время взять инициативу нам так и не удалось. Встреча окончилась со счетом 2-0 в пользу гостей. Могли больше выиграть, хотя во втором тайме где-то чуть-чуть, может в середине тайма потеряли чуть-чуть нить такую, знаете, когда все получается, видать, когда уверенность переходит в самоуверенность, такие пару полумоментов таких было. Хорошо, не пропустили. Если пропустили, может, какие-то сложности возникли. А, к сожалению, ошиблись опять при состава в каком плане, что не было опорного Багаева. Вот. И подбор именно в том, что мы чем отличались, чем отличались именно середины поля, что подбор где-то был и контроль мяча. здесь у нас больше совершенно ничего не было. Выпал Михайлов, выпал Галин. А в атаке вообще ничего не получилось. Очень короткая скамейка. К сожалению, очень медленно растут у нас пока местные ребята, на которых мы делаем ставку, там все это. Но это, это еще далекая перспектива. И о других результатах финального тура, который более чем наполовину состоял из борьбы ближайших соперников. Матч Якутии с Метакузом не состоялся из-за неявки команды Новокузнецка. В результате проигнорировавшим встречу гостям засчитали техническое поражение, что, впрочем, никоим образом не сказалось на положении обеих команд. Метакуз остался однозначным лидером, Якутия на предпоследнем месте. Иртыш сыграл с Динамо, матч за четвертое место, и выиграл со счетом 3-1, на одно очко обогнав соперника в итоге сезона. А вот Чите не удалось приблизиться к ближайшему сопернику. Исход встречи с Моста веком 1-1. Сахалин в игре с Радиан Байкалом выиграл 1-0, но не добрал очков, чтобы подвинуть иркутян с шестого места. Наконец, смена разгромила Сибирь 2 с совсем уж тяжелым счетом 1-6. Сейчас команды на полтора месяца уходят в отпуск. Каким будет следующий сезон, пока можно только догадываться. Участники в основном останутся прежними. В первую лигу уходит лидер Металлург Кузбас. Его заменит вылетевший из лиги Владивостокский луч энергия. Кроме того, тренеры разных команд говорят о назревшей необходимости омоложения составов. Так что можно ожидать, что сезон станет временем. Открытий или наоборот провалов, но все это переходный этап, об итогах которого мы расскажем позже, когда список участников состава команд будут утверждены окончательно. Михаил Горбунов, Михаил Кузнецов, программа ФАКТ.